мы оцениваем, когда проводим аускультацию, несколько показателей. Во-первых, мы смотрим, сколько вообще тонов сердца выслушивается. Да? Ни одного. Такая ситуация возможна, слышите только шум, например. Да? Один. Ну, тоже такая ситуация. 2 тона, 3 тона, 4 тона. Да? То есть вы должны посчитать количество звуковых явлений, которые вы слушаете. После этого, да, вы начинаете оценивать, в зависимости от того, в какой вы точке аускультации, оценивать конкретные точки. Если мы говорим о первой точке аускультации, да, то мы там оцениваем количество тонов и оцениваем первый тон. Что может произойти вообще с тоном? У тона может измениться громкость. Он может стать громче, он может стать тише. Второй момент, тон может раздвоиться. Он может раздвоиться, расщепиться. То есть он будет выслушиваться не как единый стук, а такой будет, у меня в колоннах нету, такое легкое дребезжание, как вот это не шум еще, потому что он короткий, но вот он такой дребезжит, такой немножко расщеплен по звуку. У ваших преподавателей есть аудиофрагменты. Подойдите к ним, скажите, нам обещали на лекции, что вы нам дадите послушать, скиньте на флешку и так далее. У всех есть, я все время, когда был заучен, всех обеспечил. А электронные файлы не теряются. Вот. От чего зависит громкость тона? На самом деле, тут тоже ничего сложного нету, от плотности структур, которые участвуют в колебаниях. Чем плотнее структуры, тем громче эти колебания. Да, то есть, если клапан кальцинирован, если он аорта склерозирован, то второй тон от аорты станет громче. Да? Если митральный клапан кальцинирован, склерозирован, то первый тон станет громче. Скажите, а в какой ситуации, вот мы сейчас про первый тон говорим, и помним, что он состоит в основном из 2 компонентов: клапана, да, захлопывается атриовентикулярный клапан, и мышечный, напрягаются желудочки сердца, левый и правый. В каких ситуациях будет снижаться громкость тона? Ну ладно, я не знаю, что такое взрывать физику, говорите. У вас в анатомии было? Они умеют. Дилатация, атрофия. Дилатация клапанов – это дилатация полости. Недостаточность. Вот, смотрите. Мы с вами о чем говорим, что клапан, да, первый тон возникает, когда клапан атриовентикулярный захлопывается. Да? Он для чего захлопывается? Это его функция, да? Он захлопывается, чтобы не пропустить кровь обратно, чтобы регургитации нет. А если какой-то орган свою функцию не выполняет, мы это называем словом как раз недостаточность. Да? Легкие не выполняют, какая-то недостаточность. Клапан не выполняет, соответственно, митральная недостаточность. И если клапан, да, не будет захлопываться, то первого тона не будет. Да, нет субстрата для его образования. Он вообще может исчезнуть полностью, если нет вот этого периода сомкнутых клапанов, если нет захлопывания атриовентикулярных клапанов, а потом мы то же самое скажем про полулунный клапан. Если недостаточно артального клапана, второй тон исчезнет. Потому что этого нет. Важный момент. А второй компонент мышечный когда будет страдать? Как раз дилатация когда? Когда утоншение идет миокарда. Дилатация, да? Расширился, да, и уже так давление не напрягается, первый тон будет тише. Как вы? Ну, например, амилоидный, когда... Не-не-не, ну это я еще раз говорю, я понимаю, что по анатомии было. Давайте, есть постинфарктный кардиосклероз, я же человек, вот я же врач, да? Постинфарктный кардиосклероз, у нас нет других форм, на самом деле. Есть еще атеросклеротический кардиосклероз, но это именно патогенетическое описание. Ухудшение растяжимости. А? Ухудшение растяжимости. Ну вот любой действительно склероз, там, да, постинфарктный, например, склероз, или сам инфаркт миокарда, когда еще склероза нет, только некроз есть, да? Уже нет вот такого сокращения мощного. И первый тон тоже будет остеклевать. Воспаление миокарда, например, при миокардите, да, тоже будет первый тон остеклевать. Тоже будет первый тон остеклевать. Вот. А второй тон, это мы про первый сейчас говорили, второй тон зависит еще от давления очень сильно, которое в аорте и в легочной артерии. Чем выше давление, тем громче будет второй тон. У кого повышается, как болезнь называется, когда давление в аорте повышается? Артериальная гипертензия – синдром, да? Когда эссенциальная артериальная гипертензия или гипертонические болезни. Вот. А в легочной артерии давление когда повышается? Недостаточность левого этого, митрального клапана. Недостаточность левого митрального клапана.
митрального клапана. Да. Или стенозе. Недостаточность нет, это следствие легочной гипертензии, да? Это может быть либо, опять же, курильщик, мы сегодня еще о них поговорим, вот, с легочной гипертензией. Это могут быть сердечная недостаточность левого желудочка, в частности, митральная недостаточность. Но в первую очередь, конечно, я просто думаю, что вы вспомните про стеноз отверстия митрального клапана, рефлекс Китая сразу там легочная гипертензия. И, соответственно, да, если у нашего пациента гипертоническая болезнь, артериальная гипертензия, мы сталкиваемся с усилением второго тона на дорогу. Если, соответственно, на легочной гипертензии, да, сердечная недостаточность, на легочной артерии. А вот теперь, да, так говорит каждый может на самом деле. Теперь нам надо с вами понять, вот мы поставили фонендоскоп на верхушку, и нам надо с вами понять, первый тон нормальный или ослаблен, или усилен. Сложностей нет. Мы говорили, что первый тон, он громче второго. На верхушке сердца. Если в момент аускультации вы обнаружили, что первый тон по громкости равен или тише, или вообще отсутствует, вы говорите, первый тон ослаблен. Первый тон на верхушке ослаблен. И дальше начинаете думать. Да? Вы же помните, что это митральный клапан, да, и левый желудок. Что если он отсутствует, это, наверное, недостаточность митрального клапана. Да? Если он ослаблен, это может быть недостаточность митрального клапана или проблема левого желудка. Инфаркт левого желудка, дилатация, гипертрофия левого желудка, да, какие-то миокардиты и так далее. Да? Вы не думаете сейчас о правом желудке, не думаете о аорте, вы думаете только о митральном клапане. Такая же ситуация будет в четвертой точке аускультации. Да, там тоже первый тон должен быть громче. Если он тише, или вы говорите об ослаблении, здесь вы начинаете уже думать о недостаточности трехстворчатого клапана. Да, вы начинаете думать о дилатации правого желудочка там, у пациента, да, с тем же самым легочным сердцем. А вот аортика, да, там понятно, если, например, будет артериальная недостаточность, да, мы просто там второго тона не услышим, да, он будет ослаблен, он должен быть громче первого, второй тон на аорте, а он тихий или вообще отсутствует, если не услышим. Понятно, да, соответственно, второй тон ослаблен. А вот когда мы можем говорить об усилении второго тона, да, уже достаточно сложности возникает, потому что он и так громче первого тона, как определить, есть он усиление или нет? Вот. Это верно. Вы молодцы, что запоминаете. У вас выживаемые знаний больше 40 минут, это редкость для современных студентов. Потому что мы сравниваем второй тон на аорте и второй тон на легочной артерии. Давайте представим, что у нашего пациента артериальная гипертензия. Да, то есть у него аортальные компоненты второго тона увеличатся. Да. Картина будет следующая. Они здесь и здесь увеличились. Да, но здесь они привели к кратному там увеличению тона. А здесь аортальный компонент просто достиг громкости пульмонального компонента. Поэтому теперь, когда вы сравниваете второй тон на аорте и легочной артерии, вы слышите, что второй тон на аорте громче, чем второй тон на легочной артерии. И вы говорите не про усиление второго тона, вы говорите акцент второго тона на аорту. Подразумевая под этим, да, именно усиление второго тона, и начинаете думать, что там, да, атеросклероз аорты, атеросклероз клапана аортального, да, увеличение плотности структур, артериальная гипертензия высокая, да. Если второй тон на легочной артерии громче, чем второй тон на аорте, то есть акцент на легочной артерии, вы начинаете думать о легочной гипертензии, да, соответственно, застой малого кровообращения. Расщепление тонов. Расщепление тонов возникает в том случае, то есть это не появление дополнительного тона, а просто правые и левые желудочковые компоненты, аортальные или пульмональные, если говорить о втором тоне, разошлись по времени. То есть сердце не синхронно сокращается. Сначала левый желудочек, потом правый. Да, сначала левый, потом правый. И поэтому вы слышите сначала первый тон левого желудочка, потом сразу после него первый тон правого желудочка. Появляется такое вот какое-то дребезжание, расщепление тона. Скажите, в какой ситуации может возникнуть вот такой вот асинхронизм? Нарушение проводимости. Какой? Атеровентрикулярный. Я понял, что какой нужен?
Это логично. Ну, смотрите, какая ситуация. На самом деле, у правой ножки период рефрактерности относительный, он по жизни больше, чем у левой. Поэтому, например, блокада правой ножки до 14 лет – это нормальная ситуация, никого не удивляет. После 14 лет обычно там сердце вырастает, уже оно проходит. Да, то есть появление блокады правой ножки уже у взрослых людей, оно уже свидетельствует о каких-то там, может быть, изменениях там, со стороны правой желудочка. Да, блокада правой ножки, разумеется. Блокада правой ножки приведет к расщеплению первого тона. А скажите, пожалуйста, а когда расщепится второй тон? И обычно на легочной артерии он расщепляется, потому что так у нас сердце устроено, что все-таки правый желудочек чуть дольше выбрасывает кровь, чем левый желудок. Поэтому сначала захлопывается аортальный клапан, сразу после него трехуспидальный. У здорового человека мы это не слышим. Мы это можем услышать в одной единственной ситуации у здорового человека, когда попросим его что сделать. Показалось или громче скажите? Вдохнуть, конечно. Конечно, мы попросим его вдохнуть, нашего пациента, другого пациента, родственника, себя мы попросим вдохнуть. И что произойдет? Увеличится кровенаполнение правого желудочка, а левый останется прежним. И поэтому на вдохе, почему нельзя проводить аускультацию на вдохе? Изгнание из правого желудочка будет дольше, чем обычно. И клапан пульмональный захлопнется позднее, чем обычно. И вы услышите в этой ситуации у здорового человека физиологическое расщепление второго тона на легочной артерии. То есть вы его можете искусственно сами вызвать у человека. Поэтому мы слышим именно на грудь. А вот о какой патологии мы можем говорить, если услышим на выдохе расщепление второго тона? Обычно это дилатация правого желудочка. И вот это, кстати, на самом деле, это вот третья точка аускультации. Вы обычно ее не очень студенты любят. Первую подавать, вторую, потому что вроде как более часто патология. А третья точка аускультации очень важна в том плане, что это на самом деле очень хороший механизм для определения там, продолжительности жизни своего друга, там, ученика или еще что-то. Если у вас есть курящие знакомые, близкие люди? Есть, да? Поднимите руки, у кого есть курящие друзья. А почему до сих пор они не бросили курить? Вы же врачи, вы им каждый день говорите, что это время. Что надо там джампс купить, там, жареться, да, что-то бросать. Но смотрите, на самом деле, то есть эта ситуация часто встречается, девушка с парнем, но парень курит, когда бывает. Хорошо, давайте, да. Там встречаются два парня. Необратимой. И нарушается альвеолярная вентиляция, постоянно нарушается, она уменьшается. И за счет этого рефлекс Эйлера-Виллистрана возникает спазм легочных артерий. И, соответственно, легочная гипертензия. Вот как изменится аускультация третьей точки в этот момент? Что вы услышите? Усиление второго тона? Что? Усиление второго тона? Мы говорим усиление. Акцент второго тона на легочной артерии. И вот это первый звонок. Вы говорите партнеру, тебе надо бросать курить, да, у тебя легочная гипертензия, это пока активные изменения, сердце еще не затронуто, бросай курить. Он вас не слушает, он курить не бросает, он продолжает курить. И у него легочная гипертензия, а это повышенная нагрузка на правый желудочек, да, приводит к тому, что у него развивается дилатация правого, так называемое легочное сердце, всего гипертрофии. Как изменится второй тон на легочной артерии? Расщепление, да, он был акцентирован, а теперь расщепился. И вот после того, как он расщепился, да, а для вас это признак чего? Что у него началось легочное сердце. Вы сразу вспоминаете, что по статистике средней продолжительность жизни от момента манифестации симптомов легочного сердца у курильщика составляет где-то порядка 5 лет. Начинайте делать вывод. Вам нужен партнер, который через 5 лет вам придется его там хранить. А в течение 5 лет вы будете постоянно там покупать кислорода. Я так пришел к твоему мужу.
смысл данной жизни ваших курящих покоев. Идем дальше. Дополнительные тоны сердца. Ну, их много разных дополнительных тонов сердца, там третий, четвертый, систолический клик, щелчок открытия митрального клапана, тоны знания, амтальный. Но мы с вами разберем сегодня в основном третий и четвертый тон, потому что на больше у нас времени просто физически не хватит. Мы сказали, да, что третий тон возникает в период наполнения, быстрого наполнения, удар крови, который течет из левого предсердия в левый желудочек. В правый котел такого не происходит. Поэтому третий тон, если он выслушивается на верхушке сердца. Более того, помните о том, что если вы будете выслушивать фонендоскопом, то есть воронкой с мембраной сердца, вы дополнительных тонов и высокочастотных шумов не услышите. Для этого нужно использовать стетоскоп. Более того, стетоскоп, когда вы используете, вы его не прижимаете плотно к телу. Потому что если вы его прижимаете, кожа растягивается, превращает стетоскоп в фонендоскоп, который опять начинает резать частоту. Да? Вы его аккуратно кладете и начинаете выслушивать. Итак, третий тон сердца, он обычно появляется в случае сердечной недостаточности, миокарда, дилатации желудка. Классический пример третьего тона – это острый инфаркт миокарда. Вот. Сразу появляется третий тон. Такой диагностический аскультативный признак. Четвертый тон, он возникает, как говорили, тоже в левом желудочке, поэтому тоже нужно верхушку его выслушивать в момент систолы предсердия. Ускорение кровотока, но тут, наоборот, нужны такие плотные, ригидные желудочки. Это обычно бывает при гипертрофии мощной, там, гипертонии, у пациента с артериальным стенозом, концентрической гипертрофии. Возникает четвертый тон. Вот. А теперь самое начинается интересное. Нам надо с вами научить определять, какой тон третий, какой тон четвертый. И на самом деле ничего сложного нет. Третий тон – это тот, который после второго. А четвертый тон – это тот, который перед первым. Но на самом деле только кажется логичным. Но вот завтрак – это после сна или перед сном? Зависит от того, что делал ночью. Не записывай. Давайте перед ночным сном. Вот завтрак – это после ночного сна или перед ночным сном? Вот. Время больше, чем перед ночным. Конечно. Поэтому, когда мы говорим, что третий тон после второго, да, мы имеем в виду что? Первый, второй, третий. А если мы говорим, что четвертый тон это перед первым, да, то мы имеем в виду вот что. 4, 1, 2. То есть там, 1, 2, 3, 1, 2, 3, это третий тон, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, это четвертый. Соответственно, такие трехчленные ритмы носят название галлов. Если к образованию галлов